Дорогие тюнингеры-корчестроители, мое вам здравствуйте. У нас подъехала новая серия по вот этому замечательному автомобилю. Как видите, он уже выбрался из гаража и может даже передвигаться своим ходом. В прошлой серии мы закончили на том, что мы застряли с карданом. По итогу ни в какой кардан-баланс мы не поехали. Мы самостоятельно на токарном станке попытались как-то вручную отбалансировать кардан. Все это дело обварили. И, как показала практика, ну, на скоростях небольших, пока что больше 60-70 мы не разгонялись. Соответственно, никаких биений, вибраций, стуков, ничего нет. Кардан ведет себя изумительно. Переходная плита, которую мы делали до этого, тоже, соответственно, работает восхитительно. Никаких нареканий ни к сцеплению, ни к коробке, ни к мотору нет. Мотор шепчет, все хорошо. Также мы изготовили даунпайп. Даунпайп мы изготовили из того, что у нас было, как говорится, под ногами. Но вроде должно работать. Александр приобрел телевизор, верхнюю планочку. Как я понимаю, она новая, в заводском грунте, и прикрутил и поставил ее на место. Теперь телевизор имеет жесткость и целостность конструкции. Также мы изготовили тоннель. Тоннель мы изготовили из 160-й водопроводной трубы со стенкой 4 мм. Получилось массивно, получилось крепко. Были сравнения с автомобилем Татра. Там тоже такая пространственная трубчатая рама. И, в принципе, Волга стала еще по кузову жестче. Но самое главное, это было изготовить намного проще, чем выгибать из какого-то листа. Поэтому считаю то, что данное решение достаточно удачным. Также Александр из 2-миллиметровой стали изготовил тоннель под коробку, где идет расширение. Все это тоже достаточно эргономично выглядит. Но в конце концов это корч. То есть здесь мы за красотой не гонимся, мы здесь смотрим именно на функциональность. Плюс еще большой в том, что этот тоннель из 2-миллиметровой стали является съемным, и, соответственно, его можно снять для того, чтобы прокачать сцепление, чтобы добраться до кулисы, чтобы залить масло, боковая пробка там достаточно близко, и получилось очень даже удобно. Впоследствии это все дело накроется ковром и будет вполне себе даже симпатично. Пока только мысли. Не факт, что так будет. Но Саня сказал, ему очень нравится. Он сказал, Я как в сказал, 90-х. Не хочу снова в 90-е. Очень красиво. Блин, ну это просто гроб какой-то. Вот здесь вот еще вон там за ромбовидные движения сделать и писец. А по мне так вот здесь вот я даже нарисовал, вот так вот скруглить. Шпонька, она переходит в штатную полочку. Вот это все закрывается красным самоклеящим карпетом. Ну нету, эту на место, это обратно убрать. А сюда надо распечатать на 3D принтере благополучно полочку под смартфон с подстаканниками такой же формы, может даже полукруглую здесь, хлоп. Ну уж под туда. планшет сразу, как китайцы, вот так вот сейчас вертикально. Тесла. О, точно.
Так, включаешь. Алиса. Это эти импортозамещения. Во-во-во-во-во. И пошел. Зачем тебе вообще приборка? Можно Я не с знаю, мозгов тут можно затонироваться и по приборам ехать на самом деле. камеру поставить, а здесь вывести Даже этот не самый... мешает, кстати, он заметь, даже вот с набалдажником, если Как на новой Ниве, так нет такого, да? Надо Нету. исправить, Нету. а то это не гоже. Что это не мешает ничего для движения, да? Да. Ну и, соответственно, для запуска нам не хватало одного момента. Это топливный бак с погружным насосом. Александр насос уже на 300 с гаком литров в час приобрел, но почему-то в карбюраторный бак он не лезет. Поэтому мы взяли топливный бак от 105-й Волги. Те, кто пишет в интернете, то, что он подходит болтон, не верьте этому, он не подходит болтон. Приходится изобретать горловину, глушить половину патрубков и, соответственно, удлинять ленты. Так-то, конечно, он в нишу встает и вполне себе можно его там уместить. Но сам бак толще и уже. Ну, в принципе, не так-то и мешает. Также Александр установил интеркулер. Интеркулер стоит железобетонно. За него можно, в принципе, даже дергать машину. Были обвязаны пайпы, было обвязано охлаждение, поставлен blow-off. И все это дело было, в принципе, готово к пуску. Накинулась проводка, проводка была облагорожена, сделано все красиво. И в данный момент происходит установка проводки. Саня там ее укорачивает, подгоняет под размеры кузова, мотора, чтобы всяких соплей не висело, и, в принципе, было все красиво. И по итогу имеем вот такую вот картину. Те, кто был на стриме у Боу Карвана, видели вживую первый запуск этого автомобиля. Запустился он достаточно бодро, со второго раза. Первый раз его подзалило, второй раз я немножко скорректировал прошивку, и двигатель запустился.
Но по ходу дела где-то пропустили в самоварном коллекторе небольшую окалину, которая попала в турбину. И турбина покинула чат, как бы это ни было печально. Соответственно, на видео видно то, что двигатель дымит очень сильно. Но это не мотор, это турбина, это горячая часть турбины, кидает большое количество масла. Hey, my buddy, check please, my bunny. It's so good, my friend. Please step weekend. Your bunny roll. Yeah, bunny roll. Hey. Покатались тут немножечко даже на такой турбине по району и попытались посмотреть, как она едет. По ощущениям страшно. Будешь пробовать? Давай. Короче говоря, она не отстроена больше половины газа, она едет сейчас. Естественно, машина не отшита, лямбду закидывает маслом, откатать ее в таком конфиге сейчас с такой турбиной просто физически невозможно. Но пока маслом не закидала турбину, у меня получилось вручную как-то накидать там смесь, что-то, чтобы она богатила, а не беднила, чтобы не словить детон. И были закинуты такие дедушкины углы, которые явно не положат мотор. И сейчас машина может передвигаться своим ходом. Соответственно, сам свап, как это ни звучало бы странно, занял всего лишь 2 недели. По факту, чтобы установить мотор под капот и впоследствии выехать на этой машине, ушло всего лишь 2 недели. Да, по времени больше, там когда-то я не мог, когда-то Саня не мог, и в сумме рабочих получилось 14 дней. До этого 5 месяцев, что мы делали, это мы дружили коробку с двигателем, делали кардан, делали тоннель, пытались там что-то с турбоколлектором сделать, и по итогу это сняло очень много времени. Опять же, переуплотнить мотор, это заняло много времени поиск запчастей. Поэтому как бы все растянулось на полгода, ну, чуть меньше полугода. Но сам свап занял достаточно малое количество времени, и это достаточно приятно. Лично я считаю то, что данный свап проведен, ну, достаточно качественно. То есть я нагляделся, как некоторые свапы делают. Есть такое понятие, как болтосвар. То есть если что-то нужно сделать съемным, народ обычно прикручивает и обваривает, чтобы не раскрутилось, или же кронштейны делает какие-то. В нашей ситуации сделано все достаточно красиво. Ну и, соответственно, печальная нота заключается в том, что у нас закончилась турбина. На этом серия, я думаю, подходит к концу. В следующей серии мы установим турбинку. Турбинка, я так предполагаю, что будет сразу с запасом побольше. Сил на 400, я так думаю. Форсунок, естественно, не хватит, будем их впоследствии менять, но пока что перспективы такие. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить следующую серию, в которой будет настройка, установка новой турбины. Всем спасибо и пока.